Всего существует 5 базовых типов стихий природы чакры. Ветер, огонь, вода, молния и земля. По именам этих стихий названы 5 великих наций шиноби. Они же формируют основу любого ниндзюцу. А, ясненько. Да, а ты на данный момент ничем. Ты не знаешь даже, к какой стихии ты больше всего склонен. Мы выясним твою стихию с помощью этих бумажек. Если твоя стихия молния, бумажка сомнется. Если ветер разорвется пополам. Сгорит, если огонь. Намокнет, если вода. И сгниет, если земля. Ну ладно. Стихия твоей чакры — ветер.